Всем привет! И сегодня я научу вас разводить костер в полевых условиях. Упаковку. Что она очень хорошо горит. Не спрашивайте, откуда я это взял. Чтоб наверняка. Вот так. Закидываем сухими. Все, костер загорелся. Учитесь. Так, разжечь костер очень даже просто. Но сейчас мой друг покажет, что делать, если очень лень его разжигать. Берем растворитель и делаем вот так. Вот так и все.